Вы смотрите новости в прямом эфире. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главных темах. Льготные авиабилеты станут доступны большинству якутян. Определены правила предоставления субсидий на полеты из Дальнего Востока. В Ленском районе не хватает молодых педагогов. Для привлечения специалистов администрация выдает приезжим учителям подъемные. День в историческом парке отныне будет проходить и по воскресеньям. В музее прошла традиционная январская ночь истории. Два человека серьезно пострадали в результате ДТП на федеральной дороге Лена. Предварительно установлено, накануне вечером 35-летний водитель, управляя автобусом Mercedes-Benz, следовал со стороны Алданского района в Нижнебестях с одним пассажиром. Мужчина не выдержал безопасную дистанцию до впереди едущего грузовика марки Volvo. В результате столкновения водитель автобуса и пассажир, женщина 35 лет, госпитализированы в больницу села Майя Мегино-Кангаласского района с множеством травм. В момент аварии пострадавшие не были пристегнуты ремнями безопасности. Проверка установила, что водитель был трезв. По факту происшествия проводится проверка. За минувшие сутки, по информации оперштаба, в регионе выявили 138 новых случаев коронавирусной инфекции. Из них в Якутске 47, в Мирнинском районе 27 случаев, в Алданском 19, в Нерюнгринском 13. В Мегино-Кангаласском и Аймиконском районах заболели по 8 человек. Еще в 11 районах выявили от 1 до 3 заболевших. В республику поступило более 27 тысяч доз вакцины для профилактики COVID-19. Прививку получили более 6 тысяч человек. Вакцинация проводится в Якутске и в 21 районе республики. Российские авиакомпании вновь просят помощи у правительства, иначе банкротство неминуемое, говорят в профильной организации. Ассоциация эксплуатантов воздушного транспорта, в которую входят все крупнейшие авиакомпании страны, обратилась с письмом в Минтранс. Просят выделить 53 миллиарда рублей на частичную компенсацию расходов авиаперевозчиков. По мнению экспертов, только прямая денежная поддержка – единственный способ избежать банкротства компаний. Все авиакомпании де-факто банкроты, включая Аэрофлот. Показатели долговой нагрузки перевозчиков страны сегодня превышают нормативы в 3 раза. Однако банки на банкротство не пойдут, отмечают эксперты. Между тем определены правила предоставления субсидий на авиабилеты из Дальнего Востока. Воспользоваться льготными билетами смогут все граждане, прописанные в субъектах ДФО в возрасте от 23 до 55 лет. Для мужчин возрастная планка ограничена 60 годами. Стоимость перелета по маршрутам Мирный Москва, Мирный Санкт-Петербург, а также Полярный Москва составит 8700 рублей. Чуть дороже обойдется билет из Якутска в Москву и Санкт-Петербург. Его цена 9200 рублей. Самым дорогостоящим станет льготный перелет из Нерюнгри в столицу России. Его стоимость 9700 рублей. Такие же цены установлены на льготные билеты и в обратном направлении. Квота мест на один рейс должна быть не менее 10% от общего количества в салоне эконом-класса. То, что гражданин России, это само собой. Но еще будет одна огласка, чтобы он был прописан, да, вот, в дальневосточном регионе. Вот на каждый маршрут будет выделяться будет одному перевозчику. Ну, допустим, Аэрофлот, СМ, там, Уральская авиакомпания. Вот одному. Всем это не будут давать. Наши вот рейсы, да, вот сейчас, допустим, это всегда наши коронные рейсы, это Москва, вот Якутск, вот, они уже вот по данному вопросу войдут в Нерюнгри, вот, и Санкт-Петербург. Также Мирная Москва, тоже. В Ленском районе не хватает молодых педагогов. Для привлечения специалистов администрация выдает приезжим учителям подъемные. На эту программу с 2016 года выделяют около 2,5 миллионов рублей ежегодно. Подробности в сюжете наших коллег. Молодой педагог Екатерина Игоревна, учитель русского языка, литературы и классный руководитель 6 класса. В Ленск приехала полгода назад из Алекминского района. Устроилась в школу и получила 150 тысяч рублей. Такие подъемные платят молодым специалистам в Ленском районе. Отрадно, что в Ленском районе работают такие программы, как подъемные, выделение жилья. Действительно,
Это жизненно необходимые вопросы, которые решает районная администрация для тех специалистов, которые приезжают в Ленск. Ленский район единственный в республике, где действует программа финансовой поддержки специалистов. За 5 лет подъемные получили более 100 человек. Работники образования, медицины, культуры и спорта. Специалисты приезжают, но педагогов по-прежнему не хватает. 34 вакансии в школах района. Это учителя начальных классов. И не по одному учителю требуется, по несколько учителей в одном учреждении. А учителя русского языка есть вакансии, математики, информатики, физики, физкультуры, английского языка. В Ленском районе средний возраст работников образования предпенсионный и пенсионный, молодежи меньше. Поэтому администрация решила в этом году все средства программы направить на поддержку педагогов до 35 лет. Сумма подъемных останется прежней. Речь идет не только об общеобразовательных школах. Педагоги – это не только общее образование, а еще и дополнительное. Это детская школа искусств, это спорткомитет и дополнительное образование СРГ. Также у нас нехватка педагогов-психологов, логопедов и социальных педагогов. Всего в образовательные учреждения Ленского района требуется 58 педагогов. Предметы в школе ведутся все. Учреждения обязаны отдать материал в полном объеме. Для этого почти все учителя работают на 2 ставках. Вся надежда на молодые кадры. Марина Крутихина, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». Столбик термометра в столице республики на отметке минус 50 градусов. Но даже крепкие морозы не способны помешать якутским художникам. Сегодня живописцы собираются на территории площади Победы, чтобы провести традиционный пленэр. Это техника написания картин вне мастерской. По мнению организаторов, именно зимой раскрывается вся красота Якутии. Пленэр проводится не впервые. В этом году все участники жители Якутска. Сейчас на прямой связи со студией наш корреспондент Юрий Осипов. Юра, приветствую. Ждем от тебя подробности. Здравствуй, Сергей. Прежде всего, хотелось бы отметить, что в этом пленэре участвуют не профессиональные художники, а простые люди, которые решили попробовать свои силы. Поэтому прежде всего им объясняют азы и проводят мастер-класс. Только после этого они выходят на улицу. Подобный пленэр проводится в Якутске не в первый раз. В этом году организаторы решили провести его на территории площади Победы. Сегодня на улице минус 50 градусов и туман такой, что плохо видно даже соседние дома, но художников это никак не останавливает. Как нам сообщили специалисты, для рисования в таких условиях подходят не все материалы, так как, допустим, обычная акварель в такую погоду просто застынет, поэтому используются так называемые мягкие материалы. Это пастель, уголь и соус. Сейчас организаторы уверены, что лишь видя перед собой живую картинку, художники смогут выразить всю красоту Якутии. А в нашей республике, где большая часть составляет заснеженные пейзажи, то и время выбрано соответствующее. Сергей, к этому часу у меня вся информация. Передаю слово тебе. Юра, спасибо. Юрий Осипов в прямом эфире рассказал о традиционном морозном пленэре в Якутске. День в историческом парке отныне будет проходить и по воскресеньям. Сегодня в музее пройдет квиз-игра для подростков «Самая красивая страна». Принять участие может любой желающий старше 12 лет. А для маленьких гостей организаторы подготовили настольные игры. Между тем, накануне в музее прошла традиционная январская ночь истории. Подробности у Виктории Федоровой. Атмосферности вечеру добавляло оформление музея прямо с крыльца. Квиз и квест-игры, серия анимационных фильмов по мотивам якутского хоррор-фольклора «Страшилки Севера», а также гадания, лекции. Абсолютно каждый посетитель смог найти занятие по душе. Мы решили, что как нельзя больше подходят вообще настолки Dixit и Imaginarium. Все, кто играл, знают, что это настольные игры, когда тебе нужно загадывать ассоциации с картами. На картах есть какая-то кровь, тюремные, значит, стены, дороги, уходящие в никуда, черные облака, кошки и прочее. Да? То есть вот эти игры, они развивают фантазию и как раз очень хорошо подходят, чтобы создать такой антураж для ночи историй. Очень интересные гадания по нумерологии провела сотрудник музея Оксана Афонская. С помощью чисел она может рассказать человеку о его талантах, способностях, а также указать на его сильные и слабые стороны. В прошлом году к ней также выстроилась длинная очередь. В этом году тоже
Попросили по дате рождения. Ага, тут у меня книга есть, и в этой книге. Ну, всем понравилось. Не менее интересную методику гадания по китайской книге «Идзин» представил сотрудник музея Айсен Габышев. У нас выпадает 2 орла и 1 решка. Это получается у нас сколько? Орел у нас 2, 4 и плюс 3. Все это мы записываем. Внизу триграмма «Тянь» обозначает творчество. Затем следует формулировка результата. У меня вышло что-то связанное с творчеством, трудом и терпением. И, как я уже говорил в начале, это не книга гадания, а книга наставлений как раз-таки. Трудно предугадать, какую программу придумает музей в следующем году. Однако с уверенностью можно сказать, что «Ночь истории» в этом году не разочаровала ни одного посетителя и надолго запомнится каждому гостю. Виктория Федорова, Семен Семенов, Якутск. К этому часу это все новости. Берегите себя, носите маску, дезинфицируйте руки, соблюдайте безопасную дистанцию. Увидимся чуть позже.